Это тот самый замок. Не хватало механизма вот этого. Поставил уголок, чтобы работал замок. Дальше какую-то крышку еще надо будет придумать, чтобы все это дело закрыть. К сожалению, правый замок не было, получается, вот этих шток, который должен быть. Поэтому пришлось сделать самодельный. Тут немножко не доделано, тут чуть-чуть переделаю. В общем, вот так. С чашками еще пока не решил вопрос, поэтому пока оставлю так, чтобы хотя бы машина закрывалась. Чашки надо менять.